Всем привет! Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, play. Как вы поняли, это вот такой туториал вот на вот эти вот очки. Ну, да, это туториал на эти очки. Погнали! Заходим вот в такую вот игру Free Attempts Game. Вот. Здесь не будет. Ну что ж, погнали. Берем пружинку и бежим вот сюда. Все. Дальше нам надо вот дойти до самого конца. До вот той вот дверки. Бежим, бежим, бежим. Вот мы дошли до вот этой штучки. И мы идем вот сюда. Вот тут такие, вот видите, тут такие вот очки. И сразу заходите вот в этот вот портал. Заходим. Вот мы заходим в игру. И подождите, у меня тут звук низкий или высокий? О, низкий, хорошо. Так. Ну, нет, все нормально. Все, welcome to party. Вот, смотрите. Вы спавнитесь вот тут. Да. И у вас будут стрелочки на этого дядю. Вы подходите к этому дядю и нажимаете на пальчик. Он вам рассказывает, и у вас дается бейджик. И вы получаете эту сову. У вас, короче, дается бейджик. Я этот бейджик прочитала и поняла, что его очень легко получить, эту маску. Очень легко. Не, ну я просто даже в шоке, что ее очень легко получить. Вот. Ее очень легко получить. Ну, на этом всем пока-пока. С вами была, конечно же, Мяу Роблокс. И это был туториал на очки.